аккуратненько спеленать жертву и приготовить себе такую консерву, которая ему хватит на несколько дней. При этом у каждого рода пауков своя геометрия. Аргиопы, например, любят украшать паутину затейливыми узорами, а крестовики и другие кругопряды всегда выплетают между лучей фигуру, которая называется логарифмическая спираль. Ну, а теперь давайте-ка потренируемся, да? Вы наверняка наблюдали, как ловко пауки бегают по своей паутине. Сам охотник сидит где-нибудь в уголочке, частенько не попадаясь на глаза, но чуткими лапами мгновенно ловит малейшие колебания сети и безошибочно определяет, откуда это колебание исходит. А потом быстро бежит упаковывать жертву, пока она не вырвалась и не убежала. Ну что, есть желающие почувствовать себя пауком, карабкающимся по собственной паутине? А? Максим, отважимся. Давай, ты у нас будешь паук, а вот этот канат — это твоя паутина. Да? Вот попробуй, как паук, ловко вскарабкаться по нему. Я понимаю, что если бы у тебя было бы 8 лап, как у паука, то все бы было бы быстрее, да? Лезь! Ну все, Максим, садись на место, спасибо тебе. Давайте немножко изменим задачу. Вы замечали, что некоторые фрагменты паутины похожи на веревочные лестницы, правда? Ну вот, Верочка, давай ты теперь будешь паучихой и попробуй вскарабкаться по своей паутине, похожей на веревочную лестницу. Ну, тоже не очень удобно, да? Спасибо, Лера, садись. Ну хорошо, ребята, а почему это так быстро и ловко делает паук? Он маленький. Маленький. И еще у него на каждой лапе есть такие волосики, Есть. Что есть? ворсинки у них есть. Ну, все правильно. Во-первых, паук намного сильнее нас с вами. Ну, естественно, по соотношению к весу и размеру. Во-вторых, у него очень крепкие коготки на лапках, которые надежно цепляются за нить. Ну, а следующий вопрос. Почему же паук не прилипает? Как вы думаете? Это очень сложный вопрос. Впервые ученые задумались об этом лет 100 назад. И вот что выяснили. Первое. Коготки его покрыты специальным маслянистым веществом, ослабляющим их взаимодействие с клейкой жидкостью на паутине. Второе. Волоски. Все правильно. Волоски на лапках, они уменьшают поверхность их соприкосновения с клейкой паутинной жидкостью. И третье. При соприкосновении паучьей лапки с паутиной липкая капелька с нити перемещается на волоски ноги паука, а затем при поднятии ноги она также легко соскальзывает с волосков обратно на паутину. Смотрите далее. Зачем паук оплетает нору паутины? Кто может сам спеленать себя по рукам и ногам? Сколько метров шелка в коконе шелкопряда? И как тонкая паутинка от хищников защищает?